Угу. Можно. Ну, проект социальная вода очень важный проект для Мариуполя, поскольку проблема очистки и качества воды всегда стояла остро для нашего города. Значит, до этого проекта водопроводная эта вода очень жесткая вода и качество воды непригодное для питья. Поэтому очень важный проект, особенно для дошкольных и школьных учреждений города потому что качество воды влияет все-таки на здоровье наших воспитанников. Мы до этого проекта использовали воду для питья. Каждая группа покупали себе в 19-литровых емкостях с использованием одноразовых вот стаканов. Значит, теперь, когда у нас появилась возможность не покупать воду, а она мне предоставляет город, мы также используем одноразовую посуду 19-литровой емкости. Основная вода у нас находится вот здесь, вот на этаже, плюс такая же емкость 500 литров у нас есть в столовой. Значит, там дети пьют воду, мы ее первые сутки, она приводна для питья, мы ее можем не кипятить, но в основном мы используем, конечно, кипяченую воду для питья, поскольку это все равно безопаснее. Сама вода, значит, очищенная с учетом всех физико-химических процессов, значит, органолептических. Она вкусная, детям она нравится, поэтому и родители, и дети, и мы, учителя, очень довольны и рады, что у нас в городе есть такой проект. Спасибо нашему и мэру города Вадиму Сергеевичу за этот проект и управление образования, за то, что он внедрен у нас в городе. Поэтому я думаю, что мы будем продолжать. Единственная просьба, конечно, чтобы не в таких больших емкостях, а использовать лучше, конечно, 19-литровые емкости более качественные. Ну, теперь хотелось бы уточнить, вот когда уже ваш лицей подключили, когда дети начали Ну мы с этого года, с января. С января. Еще раз две емкости по 500 литров. Одна емкость 1000 литров, одна емкость 500 литров. Но мы стараемся не заправлять тысячу литров, поскольку ну, чтобы обновлялась вода получше, поэтому мы заправляем 500 литров, например, даже в эту емкость. Емкости будут меняться. Как часто? Как часто мы заказываем воду по мере использования? То есть норма воды на одного ученика 250 мл в день, Вот где с учетом этого... Мы используя наши... У нас 500 детей. Где-то раз в две недели мы заказываем 500 детей. Сейчас учимся, да, 500 детей сюда именно воду как вам привозят бакам или вот нет привозят приезжает машина ага, большая именно. и заправляет через как вот магазинах так и у нас заправляют со стороны столовой там и со стороны здесь скажите а кто ответственный у вас здесь вы отвечаете да то есть вы говорите дальше буду надо кипятить вот кто контролирует все эти процессы ну непосредственно я контролирую завод контролирует и медсестра нас контролирует то есть каждый день она проверяет смотрит как это все? И еще раз, вот, в основном дети пьют в столовой, в какое время это можно на перемену. На перемену, в течение всего учебного в течение дня, всего учебного дня mm -hmm. у нас до 15 часов идут уроки, и в течение столовой открыто дети в любое время могут пойти попить. Mm -hmm. А по классам, по всем классам или по каким-то есть? каким-то Ну, сейчас. Всего? Сейчас в основном в классах есть эти 19-литровые баки, потому что у нас 18 групп, и в каждой группе был это 19-литровый бак, где мы покупали пили воду. Теперь мы ее не покупаем, мы пьем эту воду. Баки да, да, баки используем, конечно. Хорошо. Скажите, а были ли у вас случаи заболевания детей от употребления воды? Нет, нет. Никогда дети не, не болели никогда. от воды? Нет, нет. Вода качественная, мы ее кипятим регулярно, все, поэтому у нас, слава богу, таких случаев не было. А, а как ваши должности, фамилия? Ну, Я директор технического лицея беззаконного Алина Владимировна. Uh -huh, спасибо. Uh -huh. Спасибо. Социальная водой, включая прилегающие кутылки к точек на сегодняшний день у нас 17, кстати, 20 аптек и два магазина торговой сети яблочка. На сегодняшний день заключается договора еще с двумя магазинами торговой сети «Яблочко». То есть в итоге мы пока выходим на 19 объектов. Дальнейшее расширение торговой сети, возможно, к Это связано с тем, что опять-таки нам помогает международная организация НИЦЕФ. Она нам обещала приобрести водовозы, которые также будут в этом году. чего мы сможем увеличить географию этого проекта? Скажите мне, 212 социальных проектов, это все хватило, все? 212 социальных объектов, это охвачены все сады, школы, дошкольные учреждения, как города, так и прилегающих поселков. По поводу обслуживания контейнеров, воды, как часто заводится вода? Есть нормативные правила, вода заводится по заказу непосредственного заказчика из школы. Раз в две недели осуществляется санитарная обработка. Все это контролируется как основными лаборатории, нашими специалистами, так и санстанцией. То есть работаем мы согласно нормативных документов, и которые работаем на Что вы можете сказать о качестве Качество соответствует воде, столовой воде для ежедневного использования. Да? отличный продукт для ежедневного использования наряду с тем, что основная масса продукции, которая сейчас реализуется, это просто обратная масса, по сути, мертвая что это вода минерализированная, еще раз повторюсь, для ежедневного потребления в качестве столовой. А стоимость воды в аптеках, в Ну, на сегодняшний день э, в аптеках э, наша вода реализуется по цене 35 копеек но сады, школы, социальные объекты получают ее бесплатно. За счет средств выделяемых для спорта. Я так понимаю, но если будет же на какие-то суммы есть Ну, это не ко мне вопрос. Скажите, какие-то планы еще развития социальной что охват каких-то еще торговых сетей Планы, возможно, расширение торговых сетей по городе и... Соответственно, больше доступно и дешевле, и качественнее. Садитесь, вот. Конечно. Спасибо. Спасибо. Саня, почему вы решили показать, как реализуется этот проект именно на примере технического лица? Ну, знаете, у нас все учебные учреждения а, получают социальную как раз вы знаете, у нас здесь было на проекте, есть были определенные моменты, поэтому хотелось бы, чтобы как раз реализация всех проектов, вы знаете, что в техническом лице не только реализуются проекты, связанные с индивидуальным развитием деток, для того, чтобы лицей процветал и интеллектуальный потенциал, наверное, наш укреплялся, наверное, проект социальная вода в таком учреждении тоже кто? Проект стартовал в прошлом году. Вот скажите, какие-то есть результаты того, что есть этот проект, насколько востребован он среди дошкольных и школьников детей? Я хочу сказать, что такой социальный проект, как социальная вода, в Украине, это нам очень многие города позавидовали, и дошкольные учреждения, и школьные учреждения, потому что такого проекта нигде нет. Мы начали реализацию этого проекта с октября месяца, и уже до Нового года у нас 94 учебных заведения, это имеется в виду детские сады и школы, получили социальную воду. Вы уже слышали, что емкость 500 до 1000 литров предоставила ЮНИСКО. нас все учебные учреждения получают социальную воду, кроме двух. Это наш технологический лицей, интернат номер два, но там есть определенные технические моменты. Я думаю, что это проблема. Все-таки надо учесть, в нашей сфере 170 учебных учреждений. Вода поступает в каждое учебное учреждение, емкости достаточно большие, но я знаю, что планируется с марта месяца, март-апрель, показала, что эта вода будет бутылирована, это будет более удобно, потому что вы обратили внимание огромной емкости, особенно э, в зимний период времени э, такая, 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 необходимость, как питьевая вода, не ну, вода и количество потребляемой воды уменьшается. Ближе к летнему сезону, конечно, количество этой воды будет увеличиваться. Откуда поступает эта вода, которая Сорвана канала. У да. нас главный, главный наш реализатор этого проекта – это Сорвана. А их выводитель непосредственно очищается, выводитель висит? все они наши главные поставщики, они Сейчас. реализуют этот проект, а мы главные потребители. Что есть какие-то плане Бывают а, моменты, но опять-таки в плане чего? У нас вода, например, в детских садах используется как для питья и для приготовления пищи, то есть на питье где-то не пить, он идет в ментаз, а моменты качество воды от этого не То есть наши главные потребители это дети, дети и родители. И Если возникают какие-то моменты, бывают разные технические проблемы, мы сразу каналом вот, решают. То есть какой-то вопрос в непонимании нам не воде еще и готовят, не только. Да, в садах только в садах. Школа, только для детей. В садах у нас на столовые работы.

Я не знаю, что я не знаю.

а главное дети очень я так думаю, потому что постоянно всех спрашивают, как вам нравится, не нравится, все, все Если вдруг что-то, вы сразу говорите. Да исправится, ну пока ну, какие, -то какие -то можешь, как Сейчас еще. Vou скажите, пожалуйста. А ты, вот на второй день такого случая. Капитиан сроки получаются только один, один а потом мы ее не все и все. Детям и каждый день у нас. Есть, ручка, может, вот, мы депятие. И утром эту воду наливаем детям. Они ее пьют, и мы на следующий день опять же для следующего. Это в 19-летний Да, да, да. Ну да. да, да. хватай. Я еще даже бывает остается. Хватай. Назовите. Елена Анарадовича. На, Доброе утро. Спасибо. Спасибо большое.

а Алина, отчество а, а, ваше? Владимир. Валерина, а фамилия какая? Без закона. Без закона. Без закона. Uh, по поводу социальной воды. скажите, с какого месяца в вашей школе поставили баки? Ну, баки социального дома у нас установили а, месяца. Это, Это ли, по да. И насколько а изменилась жизнь, жизнь в вашем лице, и насколько я думаю, социальная Проблема, проблема воды всегда в поставила, поэтому качество воды всегда собрала желательно человека. И очень до, до этого проекта мы покупали значит, каждый класс бак 19-литровой емкости и одноразовую посуду, и были 5 лет очищения. Значит, когда в городе появился этот проект, теперь наши дети пьют воду очищенную по этому проекту. Значит, мы ее. У нас две емкости. Одна емкость 500 литров, одна на 1000 литров. Значит, заказываем мы 500 литров, чтобы больше оборот воды, чтобы вода была свежей. Поскольку, значит, через сутки мы уже обязаны воду кипятить, но мы для безопасности все равно кипятим кипятим Значит, у кого есть емкости, они могут набирать классах, пить из одноразовой посуды. У кого нет, они могут в столовой всегда есть доступ к воде, пожалуйста, родители всегда. И как же урок, жажда как-то, -то все равно А Раньше, когда вы будете закупали за средства школы, это не Нет, это родители сами организовывали покупали с А теперь, вам теперь вам... они нет. Финансовый вопрос тоже. Финансовый вопрос тоже, да. Проект очень хороший, проект нужный. Большое спасибо нашей городской власти за то, что такой проект существует в Мариуполе. спасибо. Все понятно. Мы уверены, что хорошо. Altyazı <laughs> M.K. Чаще, да, иду, да. Воду, да. Так, вода у нас, чашечки индивидуальные детей, подписаны, вот, отдельные. Нет, больше не пойдем. Пойдем водичку. А, да, а, а вы классно руководитель.